Камин является не только источником тепла, но и символом уюта и комфорта в доме. Однако традиционные камины требуют больших инвестиций, сложной установки и постоянного обслуживания. Вместе с тем, современные технологии позволяют создавать электрические камины, которые сочетают в себе простоту использования, функциональность и реалистичность. Перед вами один из таких каминов от Royal Flame серии Vision, модель 26 и F-LED 3D-FX. Он привлекает внимание своей продуманной конструкцией и передовыми возможностями. Камин Royal Flame обладает рядом преимуществ, обеспечивающих максимальный комфорт при его использовании. Прежде всего, он оснащен электрическим подогревателем воздуха, который быстро обогревает помещение до нужной температуры без лишних хлопот. Кроме того, камин имеет функцию регулировки яркости пламени и подсветки окружающей обстановки. Это позволяет создавать идеальную атмосферу в комнате, подстраивая яркость пламени под свои предпочтения. Одной из ключевых особенностей камина Royal Flame серии Vision является его уникальная технология 3D-FX. Благодаря этой технологии пламя в камине выглядит настолько реалистично, что можно забыть, что это всего лишь эффект. Также имитация древесины и живого огня делает весь процесс еще более убедительным. Дизайн камина прост и элегантен. Он сочетает в себе минималистический стиль с элементами классического дизайна. Камин выполнен из высококачественных материалов, которые обеспечивают его прочность и долговечность. Кроме того, камин имеет несколько функциональных возможностей. Он оснащен пультом дистанционного управления для удобства использования. Имеется возможность выбора режима работы – обогрев или только эффект пламени. А также присутствует таймер, который позволяет установить время работы камина по вашему выбору. Камины от Royal Flame серии Vision являются идеальным сочетанием комфорта и реалистичности. Они обеспечивают приятную теплую атмосферу в доме, создавая ощущение настоящего камина живым огнем. Все это вы можете посмотреть на нашем сайте SDM Climate. У нас вы найдете подходящий камин от Royal Flame и легко подберете обрамление к нему.